Я вообще не вижу ничего. Так, ну что, банда, вам меня видно? Короче, банда. На годиннику шестая -го година. початок Сёмы. Я в Киеве. Украина. І сьогодні завершується вже чи четвертий чи п'ятий день мого безпереривного стріму, це називається, циклу, челенджу, працювати місяць без вихідних. Минулий випуск завершився на тому, що в мене відбувся легендарний емоційний монолог. І потім я в кінці пообіцяв, можливо, зняти, як я з другом хуярю по лапам ввечері. Ми, до речі, пофігачили, я просто не зняв це. Ой, друзья, что я вам скажу? Дуже тяжелый день дуже тяжелый, дуже тяжелый. Сейчас объясню. Э, не знаю, короче, как вам объяснить. Ну, типа, коротко, если, ну, дуже, дуже тяжко эмоционально вывозить среди людей, работать. Все мне кажется, что ты какой-то, типа, там, лишний, зайвый, непотребный, типа, такого. Ну, короче, какие-то такие дебильные вообще вещи лезут. Страшно, что тебе кого-то заденешь, какой-то будет конфликт, кто-то тебя нахрен пошлет, потом вообще депортируют из страны. Короче, блин, я, ну, до обеда было дуже тяжко, я не выспался, ну как, я часов шесть поспал, дуже мат, блядь, дуже. И спорт, и, блядь, и работа, короче, просто нахуй, ну не то что убиваешься, выводишь ну, из себя все эти шлаги какие-то. Я чувствую, что у меня как будто только есть вода, и все, Ни никаких эмоций почти не осталось. И короче, до обеда было тяжело, во время обеда было очень тяжело, после обеда уже было никак. Так, ну давайте, надо плюсы, плюсы, я домой иду пешком 10 минут, надо не забывать об этом, надо об этом не забывать. Я поел в два раза. Два раза поел. Воды попил, попил. Сейчас иду у меня дома кофе. Сахарочек, сахарочек я в работе с работы взял. Сахарочек добавлю. Чуть-чуть хотя бы. Ну, на деле уже красиво, насмотрелся. Там все в офисах туда им деваться. Надо выглядеть хорошо. Так, сегодня по расписанию, короче, спина, делаю упражнение на спину, не знаю, ребята, вывезу, не вывезу, надо, делать. это не прилет, это ремонт дома, строительство, э, скажи, я скажу, скажи, я скажу, не знаю, вывезу морально, не знаю, не вывезу, уже хрен с ним, спина, сегодня упражнение на спину и пресс, пирвейс, пирвейс и кровь бенточки. Так, если что на связи, давайте. Увидимся, когда я захочу. Да, кстати, я забыл сказать на рабочий сегодня такой, сука, случай был интересный. Ой, бля, пришлось, типа, мне начальница говорит, типа, там, ну, там вдруг что произойдет, нужно это? Ну, это стандартная хрень, типа, вдруг что произойдет, там, у тебя кажется на рабочем месте, мне нужно два контакта мобильных, типа там кому я могу позвонить в случае, если я не знаю, где ты, что то когда-то... Я говорю, типа, она говорит, типа, ну там какой-нибудь друг, родственник. Я говорю, да, есть друг, я живу, типа, не один, от кого зашибись с кем живу. Я говорю, ну с другом. И, короче, так, это говорит, ну надо родственник. Я говорю, ну есть сестра в Польше. Она говорит, типа, не, надо кого-то поближе. Я говорю, типа, мама, папа там, они говорят, типа, кто-то есть. Я говорю, ну, типа, нет. Я в этот момент говорю, типа, я сирота, и каждый раз а да, так неловко, так неловко. И люди сразу начинают извиняться. А я, типа, я не люблю это говорить больше из-за того, что я типа, ну, я не люблю людей заводить в неловкое положение, а им сразу так неловко, они даже не успевают подумать о том, что я уже и так тысячу раз типа это говорил, что э, я уже и так тысячу раз заводил людей в неловкое положение, типа, и получается ей как бы или ему как бы неловко, что он это зацепил, хотя по сути это же типа, ну как это один случай неординарный. То есть в основном люди говорят, мама, папа да, вот номер, все, пока. То есть это не как бы никакой не вины. Тут просто такие, такие моменты создаются вот в эти в таких случаях, что типа никто не виноват, но всем неловко, типа. Ну, я давно дал сестры в Польше на всякий случай, все. Сейчас я, кстати, уже пью кофе. Вот оно. Я вот не знаю, для, делать спину, не делать. Мне сейчас еще холодильник переставлять, нам плинтуса ставить. Так, добрий ранок, на годину майже восьма ранку. Ну що ви мої шановні? Шанована моя, шановна моя родина, шановна, роз'єднана територія України. Що я вам скажу? Я вчора раз спіну все-таки пропустив. И получается, я так все думал, типа, ну, что мы начали стелить плинтус. Я так начал все думать, что все-таки, знаете, отдых это тоже часть тренировки, часть спорта. Вчера у меня спорт все-таки Так, сегодня мне на раньше надо было на работу, блядь, на час, потому что надо еще какие-то дела с утра сделать. я буду не 9 часов работать, а 10. Давайте типа, в 6 поговорим, сегодня заканчивается первая неделька, такая пятидневка, и завтра на вторую работу. Ой, магазин. Да, бодерый Дякую за ранок тебе. Так, ну что, банда, всем добрый вечер пятницы. На годиннику шоста година уже, початок сьомая. Макс! Я друга встретил, короче. Этот, э -э вот так вот бывает наверное да, лучший друг когда-то какой-то один из а теперь просто привет пока этот скажите я скажу разговор будет короткий давайте сразу прощаться потому что я очень задолбался, сука, очень задолбался. В связи с этим очень тяжело поддерживать культурный диалог. Поэтому давайте лучше молча буду показывать вам Плинтус. Сука, сука, три троллейбуса три троллейбуса ходят у меня по маршруту. Три. И ни один я сейчас не успеваю застать, потому что, блядь, они не попадают ко мне вовремя на работу, когда мне надо ехать, блядь. Именно сейчас три троллейбуса я должен идти пешком. Так, друзья, на у 16-я година, а пив на 17-е. Я вам скажу, что на улице дождь, как и у меня на душе. Шестой день без выходных на работе. Давайте, не прощаемся. Вообще, друзья, я перепрошу, что вам с здебільшого в основном доводится видеть только мое обличье. Просто так сталося, что у меня телефон сломан. Вообще, это не мой телефон друга. І він ще й зламаний, коротше. І він зламаний до такої ступеню, до такого ступеню, що в мене не працює задня камера, в мене не працює передня камера, і в мене працює передня камера, тільки коли я знімаю через інстаграм. Не через прилад застосунок камера вшитий в телефоні, а через інстаграм. Тому мені, я можу тільки це або ось ця то ще дивіться, можу вам Київ показати і все. И вот вам, кстати, интрижечка, интрижечка под конец этого фрагментика, смотрите, у меня остается полчаса, у меня остается 4 километрика, или 3 километрика пешочком дыбать, успею или нет, время пошло. Блять, ребята, я вообще не успеваю, вообще не успеваю, но бежать я не буду, не. работа не заставит меня бежать. Ну если только совсем чуть-чуть, ну блин, ну что делать, ну чуть-чуть можно, ну блин, а как? Смотри, зачем чуть-чуть осталось? Близко, близко, смотрите. Вон там. Скоро-скоро виднется будет. Бессарабская площадь Бессарабский рынок, бля. Вон он, вон он, старый, ржавый. Вот, бессарабский рынок. Легенда ты моя. Бессарабский рынок. Ребята, короче, я пришел. Я дохожу. И сейчас мгновение я скажу, я пришел. Э, мгновение. Короче, ребята. Я пришел без 4 минут. Без четырех минут. Я на 4 минуты раньше пришел. На 6 даже почти. Скажите мне, пожалуйста, зачем я бежал? Банда моя. На годы на 23.40. Я уже после работы. Закончил в 10, 6 день подряд. Вот приготовал. Приготовал поесть. Что э, вам такого сказать бы? Что бы вам такого сказать бы? Я подумаю, подумаю и скажу вам уже, наверное, завтра. Сегодня без спорта очень хорошо, очень легко. Вот надо выходной. Реально. Прямо сейчас оживает. Так, усім поляниця, братя. Так, на годиннику десь зараз... Э, блин, а сколько сейчас? Ну, сейчас. На годиннику 14.43. Э, У мене триває сьомий рабочий підряд день. Э, так, братья мои та сестры. Що я хотів сказати? Я хотел сказать, что я выспался. Я проспал. У нас, короче, в Киеве, в Украине. Скажите, я скажу. На всех выходных просто. До речи, сегодня Дэн Киева. Витают в Ирины. Уже, ну, не Рин, Ридный Харьков, ну, и Киев, тоже такой принял меня, блядь. Дал возможности, дал работу. Спасибо тебе. Великі та могутні. Разносторонні піздець просто такі різні, Але десь от на кожній вулиці, яка ну не вулиці, як сказати, на, на різні райони, ну коротше різні такі квартали. А от десь, блять, якась одна така спільна спільна лінія. Іде. от Десь ти так от і новизну відчуваєш, і відчуваєш, що ти все-таки в одному цілому місті. Да, так про что я сказал? Я сказал про то, что я выспался, а до этого я еще хотел сказать, что у нас с этими выходными, короче, облава, блядь, облава баллистики и Шахедов, вообще просто, у меня Кент уже спустя, он в ванной ночевал, понимаете? Это просто жесть. Или, короче, приходилось ложиться в 2-3 в, два, в три ночи, и я, и что я кажу, я выспался, потому что я спал до 13 до 14 годины, ну, блин, ну вы что? Это уже чисто, это реально, знаете, есть на съемках, и на съемках такой термин, типа не выходной, а цепной. И, короче, я вот это выспался, ну даже все, ну не знаю, конечно, одним вариантом то, что ты высыпаешься, а вторым вариантом в голове кроется, что ты просто так, как, как мумия чуть-чуть ходишь за такая мумия. Бубум, бубум, бубум. Ничего не волнует, что происходит в навколочном средовище. Просто делаешь дело. Делаешь... И делаешь осанку. Ну, короче, сегодня все мы день. Мы на работу снова ж таки на легендарном бессарабском рынке. Только не думайте, я не продаю там арбузы. Во-первых, еще не сезон. Во-вторых, я нашел немножко другое. И, короче, а сегодня за 17-й до 22-й, и получается, а завтра опять начинается рабочий тиждень, пятидневочка, на 8 ранку, на 8 ранку, до э, 17-й годины. Так, ладно, я на работу э, иду уже скоро, сейчас кофе очень допью, и в этот последний штрихом, говорю, Динамо сегодня чемпион, поздравляем, 30-е чемпионство. Ждем количество Шахтер в следующем сезоні виграє. А потім ждемо, коли Харківський металіст повертається. І всім буде. Місто Харків Девіс. Так, ну шови. Союз областей України. На годинах вже 22 година, початок одинадцятого вечора. Що вам сказати, ребята? Ну, що це мене трошки, звісно, пригнічує, пригнічує, це все. Що починається восьмой день з завтрашнього дня. Що-то воно трошки тягнеться, тягнеться. Не знаєш, коли почати радуватися, тому що радіти це теж прикладати зусилля. А ти такі зараз порадуєш, мене попросила роботи, не буде взагалі. шум сказать? Я забыл, хотел сказать, что я на этой неделе делал отжимания, э, этот э, отжимания турника, короче, подтягивания я делал. А я это делать просто ненавижу, ненавижу. Вообще можно подумать, что продолж всех видосов всего времени я просто делаю шумную от того порядка, который я сам себе создаю. Но вынос заключается, друзья, в следующем, что Лучше ныть от собственного порядка, чем бегать от него и ныть от беспорядка. Так что да, поверьте, жука. Те, кто стремится к хаосу, те, кто стремится к беспорядку. Ой, там сложнее. Там там. Главное ныть, но держать порядок. Я шучу. Так, все, давайте, встретимся завтра. Завтра понедельник, завтра отвратительный день. Начало новой недели. Э, продолжение старое. <свят> Еще из бега. У меня понедельник бег всегда. Ну а теперь я буду работать с 8 до 5, на часик раньше. Так, добрый ранок, шановная родина. На годину кума же 8 -го година. И что, давайте, ребята, буду ссориться. Буду ссориться с лайфселом. Я решил это делать с утра, потому что я с утра такой уставший, что я не смогу это делать с большими эмоциями, поэтому лучше это сделать с утра. Дорогой лайфселл. Какого черта. Ты сам автоматически подключаешь функцию. Додаткове Гроши? ребята. У меня куча денег. Я сейчас снимаю это видео без мобильного интернета. У меня нету денег на счету чтобы сидеть в интернете, понимаете? У меня задолженность по додатковым грошам, где-то гривен 500, еще надо за этот тариф заплатить 425 что, за деньги, блядь? 1000 гривен! Вообще 1000 гривен, блядь! За месяц, за интернет, блядь! Мобильный! Помните, я говорил, что у меня телефон сломан, у меня камера не працюет. у меня еще и Wi-Fi не работает, и мобильного нет! Так, ну что, друзья, угадайте, где я? Я в своем кабинете. Как вы думаете, что у меня за кабинет? Короче, на годину, по же 17 година, я отпросил 9 часов, я, сука, 9 часов стоял, я стоял 9 часов, блядь. У меня просто уже отваливается спина и ноги. Хотя пришел я очень бодренький, потому что я два дня не занимался спортом. Я отдохнувший, я... вот это хорошее был. Вот решение было чудово просто чудово и короче скажите я скажу я начинал шикарно вообще но к сожалению сегодня понедельник сегодня понедельник а у меня понедельник начинается с бега поэтому сегодня это все и закончится ребята поэтому сегодня все это и закончится сейчас я вам еще кое-что договорю я только выйду и продолжу так ну что друзья на годынку уже 17 годы Початок шестой. Так, смотрите. Что произошло? Во-первых, я... Во-первых, я заметил, что меня начало крыть, обсыпать и так далее. И, в общем-то, я решил, что это, скорее всего, из-за того, что я употреблял в последнее время очень много молока с молоком. Блядь. Опять менты прямо за меня проходят. Ну, ёб твою мать этот, короче, очень много кофе с молоком. И я решил от этого избавиться. Будет кофе теперь без молока, скорее всего. И мед, мед, блин, я в последнее время ем по ложке меда в йогу. Ну посмотрим. Мне кажется, что с медом я не собираюсь, потому что мне это полезно. Так, во-вторых, Короче, такая ситуация с зарплатой интересная получается. Сейчас я вам расскажу. Так в общем ситуация интересная полягает вот в чем. Смотрите, спочатку вони, работодавцы, эти ганджубасы, дают оголошение, что э, заработная платня будет выдаваться 4 раза на месяц. А потім вони роблять це таким чином, затримуючи це по датам, що складається враження, ніби я маю бути ще вдячний, що мені цю зарплату. Виплачують, бо вони мене приютили, бо вони дали мені чим займатися. І вони самі мають розпоряджатися, в яких числах, не в зазначених, а в яких вони забажають, має видаватися зарплатня. І все це складається таким враженням, таким чином, що ти в такому просто очікуванні, коли вони захочуть її видати, коли їм буде зручно. Український бізнес. Українці з бізнесом. Не затримуйте зарплату. Люди, котрі живуть на війні і відкладають гроші на життя. Дуже знервовані, коли їм не видають вчасно гроші на життя. Дуже проста логіка. Блін, я от це зараз готовлю їсти. І мене щось так вклон. У меня сейчас так сон клонит. Нам если поем, я вообще отрублюсь нафиг. Ой, блин, я поел, сейчас прилег вообще уже еле сдерживаюсь. Что-то я сейчас вообще усну, наверное, нафиг. Вот знаете, что я заметил? В случаях, где я чаще хочу бегать. Прям хочу бегать в случаях, где я прям хочу бегать. Я потом начинаю бежать. Мне так тяжело становится. А в противоположных случаях, когда я не хочу через силу начинаю бежать, у меня потом такие офигенные пробежечки получаются. Ну сейчас проверим, что будет, что будет, блин, ребята. Проверим. Давайте, мыло моя, люба мое. Знаете, ребят, сегодня был уникальный случай. Я и бегать не хотел. Мне и не сподобалось. Ой. Ну, кстати, я, между прочим, поспал <laughs> до этого все-таки. Даже часа три поспал. Да, и бегать не понравилось, потому что еще и телефон разрядился, и музыки не было. Так что давайте. Мыло моя, люба моя, цветы ясен асенцит. Ну, у меня рано начинается с того, что я стою перед невеличким выбором. Я как бы сейчас чуть-чуть опаздываю, чуть-чуть. У меня есть выбор типа успеть и набрать кофе. Или брать кофе и все-таки еще чуть-чуть больше опаздывать. Сейчас что-нибудь придумаем. Ребята, в гаразде он же работать возле ментов, блядь. А на улице дождь, как у меня на душе. Так, ну шо, шановна громада. Хе -хе. Уже майже на годиннику 16 година. Сейчас я скоро уже буду. Через годину идти домой, я до вас повернусь. Так, друзья, я поел на одну порцию больше на работе. Поэтому настроение у меня не минус 100, а минус 90. Так, что вам скажу? На годину 18 -го година, початок 18 -го, у меня завершается сегодня, вторник, 9 день подряд рабочий. Я вам вот что скажу, товарищи, э, товариство мое, скажу вам наступно. У нас сегодня, у меня сегодня бицепс-трицепс, и что-то у меня такие очень интересные мысли выникли в голове. Я сейчас бицепс, трицепс, 30, я за вами поговорю про них. Давайте. Так, знаете что, друзья, знаете что я заметил? Если обычный три в одном, вот так вот красивенько открыть, вот так вот тоненькой струечкой вот так вот насыпать, а потом еще вот так вот медленно. Таким витонченим рухом додати до нього кипяточку окропчику то в результаті получається нехеровий такой напиточек. Ещ і в такому стекляшке стаканчике. Так скоро бицепс стрицев, не расслабляєш. Значит, дорогие друзья. Что я заметил? Во-первых, где-то на девятый день, получается, моего челленджа, я начинаю замечать, что либо я начинаю привыкать, либо у меня уже атрофируются вообще все эмоции. Я обещаю вам, что я еще это проверю, 7. Но у меня больше предположение, что я просто еду кукушечкой 10. Причем не так, что типа, а, ага, а как бы просто моя кукушка потихоньку засыпает. 11. 12. 13. Получается, что я хотел добавить. И самое главное, я сейчас к нему перейду, вторую руку возьму. А во-вторых, если уже раз больше углубиться в какие-то мои проблемчики, я хотел бы остановиться на том, что я подозреваю три, что у меня какая-то есть установка в голове. 4. Что если я не буду трудиться, если я не буду стараться, если я не буду работать как проклятый, то я не молодец. Сама эта установка уже подтверждает, что я не молодец что я ее до себя допустил. 8. Думал я так. Но в последний момент мне все время кажется, что у меня, прости Господи, реально хватает на это сил. И тут у меня загвоздка. Либо у меня установка, которая мной манипулирует, чтобы я работал и работал как настоящий гражданин. Либо, либо же все-таки у меня, слава Богу, предостаточно сил и энергии для того, чтобы каждый день работать, каждый день работать, каждый день работать, а моя голова просто притворяется и делает, по первому плану выставляет лень. Я еще это проверю. Так, да, ну а пока что давайте. Моя моя, моя, святая сенсит. Так, а ну-ка, кто качал бицепс и одновременно жарил, жарил мясо, ставим лайк. Кто делал так не один раз, можно даже комментарий поставить. Давайте, ребята, мыло моя, люба моя.